Однако эта девка чересчур смела. Что задумал этот прусский офицер? Сколько еще дней придется просидеть здесь из-за этой глупой девки и ее неуместного патриотизма? Они упрашивали, уговаривали, умоляли. Они приводили сотни доводов, находили тысячу оправданий. На их стороне была история, философия, религия, коммерция, жизненный опыт и даже нравственность и общественный дом. Бедная Пышка, она и не подозревала, что ее грешная ложа может стать благоуханным жертвенником угодным Богу. Кажется, уговорили. Каждый по-своему участвовал в этом радостном событии. Вот он тащится по дороге в гавань, этот дилижанс, до краев набитый лицемерием, ханжеством, эгоизмом, жестокостью, самодовольным чванством и подлостью.